Тут с Вероникой. Вероника, посмотри на бабушку. О. Мы тут с Вероникой деда встречаем с рыбалки. А тут огромная рыба. Ну-ка, Вероника, возьми эту рыбку. Сможешь? Ой. Она еще, наверное, живая. Во, рыбочка. Живой еще. Ай-яй-яй-яй, брызгается. А что же у нас тут Вероника-то делает, а? А Вероника у нас кормит червяками курочек. У деда остались с рыбалки. Видите, какие они красивые. Ай, больно палец. Это ее любимое занятие. Червяками куриц кормить. А они довольные. О. Я обожаю курочек кормить. Ты же моя внучка. Ты тоже любишь курочек. Ой, шляпа вот эта вот. Одела я ей свою старую. Ничего не видно. Ну нельзя на солнце тут. Тут-то тенек, а там вот вон какое солнце. Ай, больно. Небо без единого облачка. Рот двигается. Ну все, сортируем. У него рот двигается. Ну он еще почти живой. Сортируем, что жарить. Ты живой? Тук-тук. Это на жареху. Живой. Ленек тоже на жареху. Еще карасик. Карасик. Угу. Карасик. Буль-буль. Еще карасик. Ну, только не вытирай об табуретку, а помыть надо руки. Ты че? Это Валера завялит. Ну, там или что хочет. Мама. Ну, я, конечно, Я все, братан. тибрю еще плотвичку кошкам. Здравствуйте, мои дорогие подписчики и гости канала. Сегодня воскресенье. И мы, ну, хоть и нельзя с воскресенья убираться, но мы с внучкой вчера некогда нам было, сегодня убираемся. Ну вот, пропылесосили. Теперь вот Вероника подтирает пол. Ну, здесь ламинат, поэтому мыть его нельзя, не рекомендуется. Он же от влаги может испортиться, поэтому мы просто после пылесоса протираем. Ну, ничего себе, во как блестит. Молодец, Вероника. Инкубатор стоит, продолжает. Окно я помыла. Ну, в общем, Вероничка спала еще, поэтому я не снимала. Пока с этой стороны дома нет солнца, мы в тени. Видите, там какое солнце яркое, небо какое вообще. У нас малина оторвалась. Ой. Да, у нас опять порвался от ветра парник. Он прям в этот ветер заколебал уже. Вот. А я лопатой нечаянно Вот другой тут стороной копала. Угу. Вот тут помыла окно. Оно такое теперь приличненькое. Да, мама. Вот. А теперь я вам покажу, какое оно было изначально. Вот такой ужас. Вот такой ужас. О. Сейчас это окно. Видите, коты обсыкают. Вот все вот это вот. Все обоссано. Вот видите? Вот. Котами. Мои кастрированные. Теперь они это не делают. Но зато у нас тут столько котов. Ужас. Вероника тут пытается мне отмостку взломать. Ну вот и вечер воскресенья. День был очень тяжелый. Тяжелый в том плане, что погода на улице просто невыносимая. Просто я не могу даже это описать. У нас порвало все парники на улице ветром.
там я пыталась там спасти, упала, побила там колени, руку поранила, просто грохнулась. Ветром даже в теплице, вот я стою, даже в теплице, вот это все, окно открытое же, ветер, посрывало даже в теплице вот эти все простыни. Все, ну просто, кто не живет в таком регионе, где такие ветры, как у нас, он просто не поймет. Это невозможно. Выходишь на улицу, и от ветра даже дышать тяжело. И плюс еще температура воздуха сегодня 26 градусов была. Ну, можете себе представить. Вот. Ну, и сейчас уже ближе к вечеру, ну, в смысле, уже 8 часов почти что. Ветер стал потише, но он до сих пор еще не стих до конца. Ну, вообще. Не знаю, как я пережила этот день. Ну, Веронику папа приехал, забрал. Вот. Это она у нас, считай, с пятницы была. Тоже мне нелегко это дается. Она такая активная, ей постоянно надо давать какие-то задания, чтобы она что-то постоянно делала, там поливала, полола. Она сегодня и полы мыла, и пылесосила. Ну, девочка такая активная, что старая бабушка за ней просто не поспевает. Ну, при этом же она всегда что-то еще спрашивает, и ей надо что-то отвечать. Ну, в общем, нелегко дается мне эти выходные, да, тяжело. Ну, в общем, вот покажу вам сейчас состояние своего огорода. Ну, на этом, наверное, и все, потому что мне просто надо отдохнуть. Помидорки мои, которые дорогие, Карнабель. Вот они. Я тут пасынки у них срезала, поставила в воду. И вон жду, когда пойдут корешки, чтобы размножить пасынками, черенками. Вот. Огурчики так еще и не подвязала. Капусточка такая дохленькая, слабенькая, что-то вообще взошла быстро, но сидит ни туда, ни сюда. Вот рядом вот с таким огурцом вот такой огурчик. Ну вот баклажаны бы уже высаживать бы уже пора. Такие огромные, но по ночам холодно, еще ожидаются и морозы. Вот колиусы более-менее отошли. Чахлые же здесь были. Ну, а тут все как и прежде. Все мои простыни, что я закрывала двери, все сорвала. Все сорвала. Какую-то коробку занесло. Вообще не знаю. В ней, по-моему, были какие-то отходы. Ее занесло в теплицу. Лейки валяются. Тут тоже все вот оторвано. Там, вон, смотрю, тоже простыня висит сорванная. Вот. Ну, а растения... Ну, растения-то ничего вроде бы. Тут, видите, уже половину я высадила в клумбу. Петунии цветут. Самые такие, которые мне нравятся, я высадила в кашпо. Вот эту еще надо. Смотрите, какая красивая. О, какая красота. Очень красивая. Тоже надо высадить в кашпо. Вот. Это я не знаю, как зацветет. Просто она очень огромная. Я ее в кашпо. И вот такая тоже красота. Цветут. Цветут, уже не обрезаю. Смотрю, взошли огурчики. Вот. Зашли. Еще не было утром сегодня. Вот тоже взошли. А почему 2? Ой, я, наверное, по ошибке 2 сунула. Здесь тоже, вот видите, какой-то целлофан залетел ветром. Ой, боже. Тоже вот взошел. И вон выходит. Вон выходит. Сейчас все это буду поливать. Вот. Петуньки тоже вот всходит огурчик. Ну, нормально, короче говоря, всходит нормально. Ай. Салатик сделаю сегодня. Все.
оборвана. На этой стороне, сейчас посмотрим. На этой стороне хуже, смотрю, здесь нету. И здесь нету. А здесь вот один зашел, тут тоже нету. Здесь два. Ну, в общем, как кто может, тот так и всходит. У кого на что сил хватает. Хотя все семена были проросшие с корешочками, все до единого. Ну, ждем, ждем. Все разорвало, вон, видите. Вот. Здесь тоже все сорвало. Все вот открытое, все тут хлопало, било. В общем, тяжело. Ведра все валяются, ведра. Все от ветра. И снова новый день. 8 мая. Ой, ужас, что сегодня у нас холодно на улице стало. Недаром ветер такой дул. Но он и сейчас дует, но чуть-чуть потише стал. Но у нас другая проблема. Мы же без проблем никак. Я вот это уже сейчас успокоилась, улыбаюсь. Сейчас только тут меня и трясло, и рыдало, и все, что хочешь. Сейчас покажу, что случилось. Тут у нас все ветром, короче, сорвало, порвало. Вот. Клубника. Видите, траншею рыла. Потому что тут вот вода стояла, все. Вчера же нам пытались воду поливную дать, и лопнула труба. Вот моя грядка новая под баклажаны. Все залило. Все, вода. Ну, сейчас уже отключили, приезжала аварийка. Вроде вода стала впитываться. Но все равно как я буду ходить здесь? Неделю еще будет грязь, я буду проваливаться. Все затопило. Смотрите, у меня только взошли огурчики. Все затопило. Ой, хоть бы не вымокли они. Вот так вот. Теплица труба проходит вот там за теплицей, и она лопнула. Вот. Почему-то ночью, потому что вечером не смогли запустить воду, она не пошла. А ночью, видимо, давление или что долбануло, и все. И там вот такой разрыв в трубе. И вот так било фонтаном. И все под теплицу, смотрите. Это какой-то кошмар. Ой. Но это уже стало впитываться. А когда я зашла, было ровно по порог. Вот тут вот стояла вода. Но все равно теперь, когда это все просохнет. Не наступить, не вступить, ничего. И холодина. Вообще не буду даже открывать сегодня теплицы. Ой-ой-ой-ой. Вон там лужа стоит, вижу. Все. Все затопило. Вот. С виду сухая земля. Наступаешь и проваливаешься. Там все болото, грязь, все. Все. Не знаю, когда это теперь. Все у нас то сухо, то мокро. Видите как? Немножко вам песенок куриных. Ну-ну, не выходи, не надо выходить.